Давай, что ли? Тебе звонит Вера. Максим, забери меня домой, я хочу к маме. Где ты находишься? Откуда забрать? Он велел, чтобы ты сам ко мне пришел. Куда? Он Я- тебя ждет. Я приду, сберу. Откуда? Где ты? Тут тетенька еще плачет. Она ушла в магазин, и все, и больше ее не было. Там не только твоя сестра, там теперь моя мама, и тебе точно должна поехать. Они ее жрут, что ли? Ты видел, там нога именно маленькая. Жесть. У меня маленькая. Ты понимаешь, что я насмотрел? Сейчас вернешь. Мальчик хочет говорить. Бабушка, смотри. Максим, забери меня домой. Сейчас поедем домой. Куда? Он пришел за своим. Не бойся, Лер. Не бойся, Лер. Слышь, он за тобой пришел. Он хочет тебя забрать. Ты сможешь забрать ее, только если вернешь мне мою, да? Твоя дочь погибла давно. Я говорю про Настю. Пацаны, я как ублюдок сейчас поступлю. Ты хочешь это сделать? нацелена давать, да Блядь, это моя сестра. проверка, Макс. Короче, что бы ни было, пусть будет так. Вдруг сейчас у Макса тоже подставит этот выбор гребаный, может, это тоже как испытание. Максим. Ну, наконец-то, дочка, ты Где ну! мама? Где моя мама? Максим! Максим, забери меня отсюда! Максим, зачем ты это делаешь? Ты меня спас, чтобы отдать назад! Прости. Максим! Не оставь меня здесь! Все нормально, Макс? Не, нормально. Что ты делаешь? Да ну, Лер, не смотри. Лер, не смотри! Да ну нафиг. Что ты ей сделаешь-то? Поехали! Ты что, ты сделаешь-то? Почему мы Ангелину не взяли? Почему она упала? Ты не видел ничего, Лер? Даже Мне маленькую не вилку. нравятся их игры. Они постоянно надо мной смеялись и издевались. Ребят, всем привет. Сегодня у нас была очень бессонная ночка, потому что мы до сих пор под впечатлением, в шоке от того, что вчера произошло. И на моих глазах ни разу еще никто не погибал. Пусть она нам причинила много говна, но она все равно остается как бы ребенком. Ребят, я вижу все ваши сообщения с поддержкой, все ваши комментарии, где вы пишете, как нам лучше поступить. Я ко всему обязательно всегда прислушиваюсь. Спасибо, что распространяете это видео. Я думаю, это обезопасит многих людей. Ну, я думаю, сейчас нам уже пора выдвигаться. Перед началом видоса подпишитесь на канал, поставьте лайк. 80 тысяч лайков, как обычно, и я выпускаю продолжение. Мне надо максимально обезопасить свою сестру, чтобы все это не повторилось, потому что я снова влезу не в свое дело, можно сказать, и снова можем разозлить эту маньяка, и последствия уже будут куда серьезнее. И на самом деле это реально ни хера не шутка. Да. Камера проверяется. Подушки не могли. Я никого не толкнул. Нет. Лифт уехал, походу, да? А что за херня? Она в чем? В чем? А ты как думаешь, в чем? Снимай так близко. Я думаю, понятно, в чем она. Это что, кровь, что ли? Да, и волосы. Кровь и волосы. Появляется, это жесть. Будем открывать. Ну, в идеале бы надо, если там нет никакой подставы. Ребят, недавно с другом зашли в KFC, он нажрался на 1500 рублей, ну любит он поесть, что поделать. И он реально хотел эти деньги отдать, и я просто на изи сэкономил ему деньги аж 6 раз. Вместо 1500 он отдал там 250 рублей с копейками. Суть в том, что он об этом не знал, я думаю, вы тоже, возможно, не знаете. В различных фастфуд-ресторанах есть специальные промокоды, которые даются их сотрудникам. Эти сотрудники сливают эти промокоды. По этим промокодам можно есть реально за бесценок. И эти промокоды выкладываются в специальном телеграм-канале, который называется «По блату». Ссылку в него укажу в описании под роликом. Надеюсь, я сейчас сэкономлю, и ваши деньги вы будете тратить их разумнее. Пользоваться промокодами, естественно, можно не только в KFC, но и в других фастфуд-ресторанах. Там есть и Макдональдс, и Бургер Кинг. Короче, все подробнее уже узнаете в самом телеграм-канале «По блату». Ссылка, повторюсь, в описании. Ничего там сейчас не рванет, вот в чем прикол, он же любитель. Не знаю. Ты знаешь, у меня сразу вспоминается история. Сука. История про сибирскую яду. Потом это смешно. Это смешно? Это ты, что ли? Нахрена ты это сделал? Мы обосрались. В чем прикол? Чего посрались ты? Я пришел Надо сказать, сказать. ты вообще после вчерашнего выбора. Заходи. Это не твоя, что ли? Я тут бегаю еще, блин. Где хочу? Мы думали, Том нам подослал.
Че, вот это где ты сделал? Нет. Кто? Не твоя коробка разве? Какая моя коробка? Секунду Совсем назад же- нам принесли только. Какую секунду? Я только поднялся. На обратном пути ты никого не встречал. Нет, вообще никого. Лифт вообще приехал ко мне просто и все. А что за херня? Я вижу, что тут волосы. Они изнутри коробки торчат. И она, ну сам видишь в чем. Стой, погоди. Вы думали, реально я это дерьмо принес вам или что? Ну странно, потому что сначала Да постучали. ты издеваешься, Макс? Мы всю ночь писались, я узнал, как ты, блин, я буду так угорать над тобой или Я что? их только домой положил, только вот занесли, сразу стук опять ты постучался. Ты никого не встретил точно. Вообще никого. Как? Я охренел со стволом будем на открывать? меня. Будем открывать или нет? Ну, вряд ли там что-то заминировано, потому что в чем смысл? Да что за жесть? Они в крови, Рез, не снимай близко. Ладно. Черные волосы, Дожди и белые. кровище. Чьи это может быть? Ты серьезно? Ну черные волосы не было. Ты серьезно? В смысле не было черных волос? Рыжий же. Рыжий покрасился А что там черный. дальше внутри? Блядь, осторожно, не трогай, сейчас кровище. Фу, там прям как это, как со скальпа, да? Серьезно, видел? Да, тут не просто волосы, ни хера. Смерти. Виноват. Только в их или что тут? В ее. То есть вы их, подожди, ну здесь... Слушай, Здесь твой волос, здесь еще от рыжий волосы, Макс, что за херня вообще, как такое возможно? Подожди. это в их или в ее, я просто понять не могу, что он до нас доносит. Здесь отчетливо видно букву «И» в их смерти виноват только ты, что за херня вообще? Тут видно то, что ты не твой волос. Настя не могла. То есть погибнуть мы хотели за ней вернуться? Подожди, мы сейчас за ней вернемся, она не могла погибнуть, это просто приманка какая-то, чтобы мы приехали, может, я не знаю. Ну не может такого быть, что она погибла, от чего? Блин, сейчас пришел, чтобы узнать, как ты отошел после этого выбора, здесь все жестче и жестче нахер. Она очень свежая. Свежие. Ну ты вообще, Макс, как думаешь, это очередной раз какая-то его ловушка, прикол? Да. Я не знаю, ты думаешь... Ну вот это вот странно, знаешь почему? То, что он же сам дал понять, что нам надо от него отвалить, то, что мы не свое дело лезем, и сейчас вот вроде как... Он же не знает, что мы туда вообще планируем. То есть я вернул свою сестру. Зачем он мне прислал вот эту коробку? Для чего? Как игра, видишь, он дал тебе такой выбор сделать, может, хочет тебя как-то уколоть, этим указать на что-то, да хрен его знает. Только не понимаю, план действий у нас какой вообще? Просто покончить с ним? Да, Макс, найти Настю и покончить с ним, естественно. То он по-любому нас ждет. То есть это и был, мне кажется, послушать, чтобы мы сюда приехали, верно? Возможно. Да он знал то, что мы так и так вернемся. Ты думаешь? А мне кажется, он наоборот, он побоялся, что я туда не вернусь из-за своей сестры, и поэтому нам дал очередной посыл, потому что хочет, чтобы мы туда приехали. Ну неужели ты думаешь то, что он реально думал, то... Честно, я не хотел. Вот возвращаться не Да хотел. как Да, не я хотели, тоже блин? возвращаться. Вы Зачем? издеваетесь? А зачем в это опять вмешиваться, понимаешь? Да, Макс, на нашей совести. Это ты что всё такое? сам... Не вижу. Как ты это вообще заметил-то, нахер? Да я тоже не понял. Кассета какая-то. Не тянусь так. Понятное дело, ее здесь не было. Подожди, это как диктофон или что, или плеер старый? Что за херня-то вообще? Стоп, это кассета. Кассета, это плееры. Это очередная загадка, типа очередной его какой-то посыл, месседж или что? Ты до этого видел то, что это висело здесь? Да нет, не было. Каждый день что-то доменяется. Поэтому, надеюсь, это не факт, что нам вообще. Я... Череда очередных каких-то тупых действий с его стороны нахрен. Что, возьмем с собой? Ну а куда деваться? Давай попробуем. А ты разбираешься, что, записано на ней или нет? Да нет, я не понимаю, хватит шутить. Что, давай кассету. Да, держи. Ты умеешь этим пользоваться? Сейчас перемотаю. Фига ты бодро. Что, включаем? Ты спас свою сестру, но какой ценой? Погибли невинные девочки. Девочки. Ты убил их своим выбором. Их. Мы с тобой Как в очень записке было похожи. написано. А теперь иди и объясни ее матери, почему ее дочь мертва. Наша игра окончена.
Чё за херня-то нахуй? То есть девочек, то есть матери объяснить, погоди. Стой, там про Про девочек. рыжую, ту, которую... Там не про одну. Там про... Не про одну было сказано, я понял. Макс, походу, то, что в коробке было, ты все это не херня, не просто его игра. Ты понимаешь, он сказал объясниться теперь матери. То есть я ее убил своими руками, отдав ее ему. Да кто знал, Макс, то, что она так выбежит к этой блондинке, которой он так ее обожал, эту сраную блондинку? Потому что он за это ее прикончил. Да как? Ты сам слышал все разговоры, то, что ты его любимица была. То есть мы думали, а сейчас обе девочки погибли просто, блядь, просто вот от одного нашего действия, то, что мы, по сути, обнял сестру реально на 2 жизни. Прямым текстом сказано, конечно, что на сказал, что записке, они что погибли. здесь. Они мертвы. Погнали уже к нему в гости, ё-моё. Что нам остается? А что насчет Здесь матери и там было? две Ты думал, что девочки. он там сидит, нас ждет? А как? Я не знаю, Он что все еще сделал, остается мы ему делать. нахер уже не нужны, понимаешь? Он сам сказал, игра Да. окончена. Игра окончена, это Неужели я ты помню. сможешь так спокойно после этого понимать, что 2 уже девочки? А что дальше будет? Я что сейчас сделаю, по-твоему? Где я сейчас его высру? Он тут перед нами стоит или что? Ехать в дом как минимум. Да, я блядь, не ты не знаю. будешь там сам ждать, стоять нахер! Тихо, все, успокойтесь. Давайте просто успокоимся, на холодную голову подумайте. Ты думаешь, что игра окончена, что сейчас нам выйдет, убейте, блядь, меня, да? Нет, он так не скажет, но мы хоть что-то предпримем. Плевать уже. Все, давайте успокоимся. Когда мы с Кириллом нашли фургон, там были девочки вообще с других городов. Тут все, он закончил свою игру, он повеселился. Я думаю, его уже даже в городе в этом нет. Может, хоть какие-то следы посмотреть, куда он уехал. Не все же просто, блин. Он вечно нас как дурачков обходит. В этот раз обошел. Да нет, пока еще не поздно, блин. Надо поехать в этот дом. Сейчас поедем. Надо переслушать запись. Ты уже разбил его. Ты раскреначил вместе с кассетой или как? Твою мать. Все, давайте просто успокоимся. Че, он разбитый? Черт, Сука! Черт, Юрец, я не знаю. да зачем он его разбил? Ты сам его вывел на эмоции. Да на какие эмоции, Юрец, ты издеваешься? Ты Мы в любом успокойся. случае должны туда доехать. А мы куда едем? Мы туда и ехали. Да, ехали до этого всего. Мы думали, то, что она еще жива. Блин, какой черт заставил ее прослушать эту сраную кассету. Просто ты понимаешь, если это правда, что он записал нам на диктофоне, то я убийца. Да нет, Маш, Подожди, ты понимаешь, не- ты не убийца. надо Блин, винить себя. У тебя не было выбора в этой ситуации. Мы тогда все убийцы получаемся. Мне интересно, а если бы тогда бы не согласился на обмен? То ты сам знаешь, что было бы с твоей сестрой. Ты думаешь, то же самое, что с ними? Естественно. То есть, Это нам- само собой было бы. то есть, по сути, спасая одного человека, убивая другого в любом случае. К этому, походу, все и шло. Так получается? Да, Макс, он тронутый на всю башку, его игры по-любому кончаются этим. Ну, понимаете, что вы меня отговаривали отдавать Настю? Мы Если бы думали я- хоть как-то к нему ворваться, я не знаю. Ну, ты правильно принял решение, в принципе. Просто представляю, что могло быть с моей сестрой бы сейчас, если бы я тогда отказался. Здесь нет ни машины, ни фургона, ничего. Может быть, не ставить машину сюда? Куда ее Я ставить? хотел посмотреть следы крови. Они не здесь были, все равно они были где-то. Какие следы крови? Юрец, снег весь растаял. Может быть, какие-то убийцы. Ну, что ты? Надо все посмотреть. Подожди. Здесь это Настя за этой блондинкой подходила к машине. Вот на этом месте Здесь нету снега, реально. салфетка вот, Макс, который ты выкинул туда. Что две. Две смерти, ты хочешь сказать, или что? Что ты там шепчешь? Ребят, хочу вас пригласить в свою банду в GTA на сам сервере, на котором я играю. Я играю на 5-м сервере, и да, реально хочу, чтобы мои подписчики были в моей банде, чтобы устраивать войны между группировками. Сейчас я езжу на BMW X57, на красном, вы сможете найти меня в игре именно по ней. Как видите, там мы также сжигаем тачки,
Также у нас там своя банда, и также там все тот же Макс Ващенко. Только в отличие от реальной жизни, в игре мы можем создать с вами вместе огромную группировку. Да, в этой игре можно стать кем угодно, вы начинаете от бомжа, становитесь там полицейскими, строителями, таксистами. Нам это вообще не интересно, нам это не нужно. Нам нужно создать огромную группировку, чтобы просто захватить весь сервер. Плюсом игры является то, что в нее играть можно на телефоне, то есть вы можете играть вообще с любой точки, в любое время. Игра абсолютно бесплатная, поэтому вообще ни за что не парьтесь. Я думаю, что это будет очень круто, поэтому переходите по ссылке, которая указана в описании под роликом, регистрируйтесь, вводите мой промокод при регистрации, который сейчас у вас на экране Ващенко, вы получите уже начальный бонус, благодаря которому вы сможете легче начать игру. Дверь открыта. Чё за хрень? В смысле? А где Настя? В смысле, где Настя? В смысле, где Настя? Стойте, Ты стойте, меня подождите. сюда для чего позвал? Я? Я вас сюда не звал. Моя дочь мертва, ты не понимаешь это? Чего не взяли? Ты чего, офигел? Тихо, тихо, Ты тихо. офигел? Подождите, успокойтесь. Успокойтесь, успокойтесь, пожалуйста. Ты меня позвал сюда для чего? Ты меня вас сюда! Вы не понимаете? Я ездила на опознание дочери, моя дочь мертва. Ты мне прислал фотку! Какую фотку я прислал? Ты смог обменять Подождите, мою дочь! Как ты смог обменять? Скажите, какую фотку? Может, успокойся, нормально беседе, я вообще не... Как я могу успокоиться? Моя дочь мертва! Как? Вы не понимаете? Успокойтесь, пожалуйста, успокойтесь. Присядьте. Сейчас мы разберемся. Покажите, какая фотка. Какую фотку? Почему мог? Он ничего не присылал. Вот сейчас! Смотри! Я ездила на опознание! Смотри! Это она? Тут же даже непонятно. Сейчас! Вот именно, что и даже непонятно, что она тут! Ее изуродовали до такой степени! Ее изуродовали! А с чего взяли, что это она? Там вообще непонятно, там просто уродство какое-то. Как ты можешь такое говорить? Я не дарила кулон на день рождения, он был на ней. Я еле опознала свою дочь, вы не понимаете. Зачем ты это сделал? Зачем? Что сделал? Обменял свою сестру на нее. Я не могу. С чего вы это вообще взяли? Откуда вы это вообще знаете? Мне прислали. Ты мне прислал Я сам. ничего не прислал. Вы даже ваш номер не сохранен. Кто? Что за херня вообще происходит? Нахрен, как вообще такое возможно? Как вам прислать? Да подождите, Давайте может попробуем быть, это... поговорить как Я не нормально. могу, я не знаю, что происходит. Я не понимаю вообще. Стойте, давайте просто успокоимся сначала. Мы Покажите ничего не фотку с присылали. обменом. Есть фотка с обменом? Меня вызывали. Я ездила опознать свою дочь, ты понимаешь? Вы позвали только Как ты мог прислать? Макс, ты ничего не Я прислал? ничего не ей? присылал. Ты что, прикалываешь, что ли? Ты-то куда? Ты меня сюда позвал. Я не звал Ты вас сказал, что не разговор... звали, Что он Нет. сделал? Это он все построил с этой коробкой, с этим... Он все подстроил. Нам коробка просто пришла с Она утра. Мы приезжала здесь сюда за случайно. вами, потому что... Когда? Когда она сюда приезжала? Когда вас не было дома, мы приехали! И она к нам сама пришла. Вы с вечера Начала пропали рассказывать, с что дома. с вечера пропали, Вы она где сама к нам были? пришла. Я была на свидании. На каком свидании? Вы знали всю ситуацию? Как ты не понимаешь? Она очень хотела отца. Очень. Она вообще не могу, подожди. Она очень хотела, чтобы у нее был папа. Вы Почему знаете. вы не были дома? Телефон хотя бы брали. Она Да, нам не звонила, могу. 1000 раз звонила. Я- Вообще, как получилось, сестра? Максимум Понимаете, если звонила, бы, мы слышали, если бы плач, вы бы мы вышли бы на выйдут. связь, она бы сюда бы не поехала, этого бы не было. Этот выбор, это все было из-за того, что мы реально думали, то, что вы здесь. То есть виноваты мы все в этом вообще. Я была не здесь, я была на свидании. Я все делала для того, чтобы Ну, мы ее не узнать. знали. Ты телефон был недоступен. Ну я не могла ей сразу сказать. Она взрослая. Я хотела сначала подготовить почву. Когда пришла домой, включила телефон, у меня было все это. Стойте, вы можете просто присесть. Присядьте, пожалуйста. Сидите, нормально, Сидите, вы сейчас успокойтесь. все в шоке, от чего происходит, это вообще жесть какая-то. Ну, там нахрен. на фотке вообще... Ты видел, да? Что-то снимать нельзя. Я такой даже в группах не видел сам. Ну видишь, там Юрец там вообще... Кто это сделал? Кто
он Я даже не сделал? верю, что он мог так изувечить. Там просто Не стойся. Нет, конечно. Мы Что правда... делать? Я не знаю. мы вас я не звали, мы- Я не могу, я не мы не знаю, знаем, как как- жить. Мы вам ничего не прислали, это он подстроил. Здесь все построено. Надо осмотреться. Вы сами здесь никого больше не видели? Нету. Я жду тебя, потому что ты мне прислал. Я ничего не сообщение. присылал. То есть он нам дал как раз таки наводку, чтобы мы сюда пришли, и также сюда вас послал. Вот он нас так столкнул лбами. Где он? Ну смотри в сарае. Присядьте пока, просто успокойся. Смотри в сарае. Я не могу успокоиться. Да нет его здесь. Да я сразу... Он просто нас столкнул, а сам наблюдает где-то странно, возможно. Не знаю, как успокоить даже. Чё там, Диман? Я не представляю. Ты ходил? Мне кажется, надо еще зацепки какие-то поискать по-любому. Он еще что-то там оставил. По-любому. Послание. Я не могу, я не знаю, как мне дальше жить. Вы не понимаете. Я не знаю, я хочу успокоиться. Чё, Макс, может, прошерстим дом, посмотрим, все, облазим. Ладно, останьтесь с ней. Куда она? Да. Куда она пошла? С ней всё. Иди, Суфан, не будешь, Иди, следи. А если она что-нибудь с собой натворит? Вот для этого мы его и оставили здесь, чтобы не творила. Все понял. Нам надо зацепки искать. Знаешь, Давай, может, дома отпущим. Для начала. она тут сидела, чем мы тут найдем? Я вообще не знаю даже, чего начать. Знаешь, тут все можно зацепки принять. Шкаф. Тут темно, ничего не видно. Слушай, Че? мы когда включили, Так. мы пленку до конца не перемотали. Может, надо было отмотать в начало? Я или думал, в ты конец? разбираешься в этом. Я думал, ты разбирался. Но я не до самого конца перемотал. Я включил, там сразу началось. Может быть, что-то было на пленке? Ну, что-то еще, возможно, было, да. Я разбил нахер. Но мы пленку так и не нашли. Может быть, найти ее тогда? Пленку. Ну, вот я просто думаю, возможно, там что-нибудь еще записано. Возможно. Так я тебе сразу сказал, не надо было так рубить с плеча. Надо Не, было ты- забрать ты домой. ничего не говорил, ты начал это говорить, когда Понимаешь, уже всё мы разбито. могли бы переслушать дома Ты по слышал, 100 что он раз. там говорил? Он так нагнетал, как будто делал меня виноватым. Да тут все виноваты, даже она, как я понял теперь уже. Да, не помню, что сейчас. Вы не против, я подойду к вам? Как жить, как жить? Диман! Нормально? Че ты, за пленкой? Тут, возможно, глубоко верец, мы сейчас тут вымахнемся. Возможно, но так, мне кажется, будет короче и не по грязи. Даже просто сложно. Фотку с обменом? Откуда она у него вообще? Ты это все видел? Нет, с обменом не видел. Просто ты сказал не снимать. То, что там показывает. Там точно была Настя? Там тело нахер изувеченное Это было. я понял. Там вообще жесть полная была. Я точно не уверен ни в чем. Она сказала, кулон ее был. Ну, в целом-то цвет волос, то есть, да, там просто. А лицо, там... Сорян. Там ни лицо, ни тело, вообще ничего не понятно. Да, жестоко. Аккуратно тут. Да. Ты видишь там силуэт? В смысле? Макс, это ментовский. Это он. Что делать? Что делать, Макс? Что он делает? Бубнит. У тебя стол с собой? У Димана. Твою мать. У тебя что с собой есть? Чё? Ты чё, шокером будешь вообще говорить? Там все было на ней, все, что вам было бы нужно. Давай! Стой! Макс, нормально? Да не меняй, мы придурок! Тварь! Они умерли за тебя! Что Да происходит? понимаете, в тот день, правда, мы подумали,
подумали, то, что вы здесь. Тогда, когда Максиму сестра позвонила, на фоне было слышно, как плачет девушка. Мы и подумали, то, что это вы. Да кто еще мог-то? Тут, маленькие девочки, да и было слышно девушку. Вот мы и подумали, и ваша дочь, Да она... пойми, я не могла быть здесь. Я была на свидании. Да кто ж бы знал? Она сама к нам пришла за помощью, сказала то, что вы пропали. Мы хотели помочь, и она еще услышала то, что вас нет. Я бы на вашем месте сейчас не здесь был! Не здесь был! Я бы на вашем месте Он невменяем. был бы сейчас не здесь! Нормально, Сань? Потому что она умрет! Она умрет! Куда? От чего она умрет? По телефонному звонку вы на фоне, и она подумала, и она прям рвалась сама сюда. Она сказала, я не могу, то что здесь моя мама, я с вами не поехать не смогу просто. Нам ничего не оставалось, мы же не могли ей сказать, нет, ни в коем случае запереть ее как-то. Все-таки вы ее мама. В тот день я хотела все для нее сделать. Вы про вот эту мужчину, к которому уехали, или как? Как для нее, если телефон был? У недоступен? нее нет отца. Я хотела, чтобы у нас в семье появился человек, который для нее станет отцом, пойми. Поэтому я пошла на свидание. Я отключила телефон и положила его дома, чтобы она не знала пока об этом. Она умрет! Да почему умрет? Почему? Сука! Почему? Кто умрет? У нее в кармане. Она умрет! Побежали! Я понял! Брать своих дочерей. Что он, блядь, несет? Он вообще надо. Ты слышишь? Стоп, Макс! Ты слышишь? Он нам кричал «Браво!» сейчас. То, что мы догадались. У нее в кармане что-то лежит. И она что-то может с тобой сделать. Вы переживали то, что она сразу не примет его? Конечно, она же взрослая. Была взрослая. Аж душа разрывается. Ты можешь принести мне воды? Воды? Да, конечно. Пожалуйста, принеси. О, сиди. Можешь крикнуть меня? Сил нет. Диман! Диман, нет! Диман! Что ты несешь? Что несешь? Ах, ты хера. Ты че? Просил тут разговаривали. Что случилось? Вы что? Вы здесь вообще что происходит? Что у вас в кармане? Таблетки. Какие таблетки? Покажите. Сильные. Я не могу спать ночью просто. Я не могу не уснуть, ничего. Я просто хотел таблетку выпить, и вы чего? Я хотела выпить таблетки. Он был там, Дима. Он там был. Это просто обычные таблетки, чтобы успокоиться Какие и таблетки спать. обычные? Он опять обвел нас вокруг пальца. Что вы сейчас... Случилось опять. Вы сейчас опять на него, что ли, наткнулись? Эти таблетки, это не те таблетки. Это обычные мои таблетки. Я не могу спать, потому что у меня умерла дочь. Я только ее успокоил немного, я только ее успокоил. Ты навсегда бы успокоился, дал воды. Это обычно. Вообще на нас насрать было. Он там, походу, смотришь, поехал. У него шиза. А пистолет мы забыли. У тебя. Вон там. Ага, Пистолет у уже тебя, поздно. да. Вернемся? Отвезите меня
меня домой, пожалуйста, я не могу. Сейчас, да, сейчас. Что происходит? Для чего все это? А? Откуда кровь? Он меня резанул что-то. Я где-то был. Что случилось? Погоди, я правильно? Не, сказал, ничего. что у нее здесь таблетки. Я сказал, что у меня что-то в кармане, она сейчас умрет. Да кто? Мне нужно пить такие таблетки. Выбросить их вообще. Не оставляй ее. Я сам сейчас что-то с ума не зашел. Ты понял, да? Он, возможно, знает, что она не выдержит. Еще она понимает обычные таблетки, да. Ну просто, я так понимаю, это те таблетки, это ее таблетки. Да. Просто она хотела, наверное, выпить всю пачку. Ну странно, да? Так совпадение очень странное. Это не совпадение, Макс. И мы правильно, что пошли искать эту кассету, эту запись. На записи, значит, что-то было. Блин, я как будто с ума сошел там. Это не он хотел ее убить. Она сама. Блин, Она же реально. тогда сказала, помнишь, типа, зачем мне теперь дальше, что мне теперь дальше делать, чем мне жить вообще, вот все вот это. Блин, ну вы же обещали мне, что вы сохраните мне ее. Обещали же. Да мы и не думали то, что все в этом вообще обернется. Я вообще не думал, что он может ей как-то навредить, даже если Понимаете, она правда, ваша дочь поняла то, что как будто бы маньяк вас забрал сюда, поэтому она и поехала с нами. Но мы же не знали то, что так все получится. Я надеялась на вас. Совпадения какие-то были. Мы старались. Это очень странное совпадение. Изначально мы ее вызвали оттуда. Вы же все прекрасно знаете. Чё? И каждый раз мы ее брать с собой Застрял, не что ли? хотели. У Да? нас как рук. Ты застрял? Серьезно? Да. Ты что, не видишь? Блин, давайте я дойду, меня тут уже ждут, я уже не могу. Ждут? Что, Да, меня ждут, меня сюда подвозили, Это вы что, по полю шли до туда, что ли? да, И обратно должны были так? ну, вот сюда бы, да, дошла. Да ну куда сейчас? Успокойтесь, я дойду. А что, на дороге кто или как? Да, меня ждут. Пойдем посмотрим, что там. Сейчас. Все, не Ладно. беспокойтесь. Если что, держите нас в курсе событий. Если что-то вдруг узнаете, то есть ее до асфальта просто, до асфальтной дороги довезли. Дичь какая-то вообще. Ну, может, она, Юрий сама так попросил, чтобы прогуляться, голову обведать. Ну, сам Слушай, а если такой с ней ситуации. опять сейчас что случится? Блин, вылезет, лучше толкни Макса, а? Чего? Чего? Стойте! Стой! Стой! Ты дура, вылазь! Вылази нахер! Вылази! Дура, бля! Я голос... Она с ним! Она с ним! Он был! Она с ним! Он был без маски! Она с ним! Да, это он был без маски! Она с ним! Макс, газуй! Вот это каша! Ты прикинь, они обнимались там, стояли! Ты понял, о чем она говорит? Я не знаю! Они стоят, обнимаются! Вот дура, а! Погнали, что медлит? Погнали нахер! Макс, они что, заодно, что нахрен с ним? Она стоит, обнимается! Ты прикинь? Какой заодно, потому что Она обнималась с ним! Я вам отвечаю, я точно видел. Она к нему села, это точно он был. Нива какая-то, но у них тут вообще не пахнет. А какая машина была хоть? Его машина была. Я... Да! Как хорошо, что я пошел посмотреть. Да погоди, мы сейчас так топим, он не мог удрать. Ну так быстро, может они куда-то свернули? Возможно, они свернули, но потому что это не может так, да, чтобы они уехали. Да, а вдруг, если прикинь, Макс, она если просто они не заодно, значит ты дочь не мертв, ты хрен его знает, что может быть. точно не ты чё, блин? То есть ты понял? Именно поэтому он знал все. Опа. Это не они случайно? А если это не случайно все? Твою мать. Здравствуйте. Ты понял, да? Возможно.
Возможно, и это неспроста. Спасибо. Макс, ты понял? Ты понял что-то? Что это неспроста, это не случайно. Да я уверен, тут их никогда не было. Сколько раз мы здесь ездили. Это специально, чтобы нас задержать, чтобы нас сбить. Возможно, они вообще в другую сторону поехали, завернули куда-то. Я уже не знаю вообще, в что верить. Потому что нас специально задержали просто. Я уверен в этом. Да потому что мы догнали за я уже ни во что не верю. Мы летели, они нас не остановили, ни штрафа, ничего, ты понял? Они нас просто отпустили. Потому что они, типа, просто... Ну да, мы сейчас с тобой... А он в ментовской, форме, это не фейковский, да? Факт в том, что машины даже на горизонте не виднеется. Факт в том, что искать его без толку сейчас. Короче, она сидела в недоумении. Она на меня смотрела, как на идиота, если честно, когда я орал что-то. Я даже не помню, что я орал ей. Мне вообще в башке не укладывается, сколько дерьма произошло в последнее время просто. Как-то он слишком все продумал. Она-то говорит уже полгода с ним, полгода. Она говорила Она такое? тебе такое говорила? Да. Я этого не слышал. То есть полгода, не то что вчера, только он ее как подобрал, я не знаю, не познакомились. Полгода вместе. Ребят, денек сегодня получился очень насыщенный. Я до сих пор не могу поверить в то, что Настя могла погибнуть. И до сих пор не могу поверить, что ее мама как-то связана с маньяком. Ну, версия, которую называет Диман, для меня кажется очень бредовой, потому что она очень уж явно искренне переживала за свою дочь. Видно было всю истерику, видно было, что она чуть ли не покончить с собой хочет. Но все равно, напишите вообще в комментариях ваши мысли, как вы думаете, возможно ли такое, что мать Насти заодно с этим маньяком? Я в это просто вообще не могу поверить, и я лично считаю, что она просто не знает, кем он является. Но напишите, как вы считаете, может вы как раз-таки придерживаетесь мнения Димана, то, что она с ним заодно, но зачем ей было тогда убивать свою же дочь? Как-то это все очень нелогично, не вяжется у меня в голове. Мы тоже сейчас опять, наверное, толком ночью не поспим, будем думать, как нам дальше поступить, потому что я думаю, если вдруг она не знает, кем он является, то нельзя ее так просто оставлять с ним наедине. На этом видос подошел к концу, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, набираем 80 тысяч лайков и выходит продолжение. И, ребята, распространяйте это видео как только можете, максимально, чтобы, возможно, кому-то оно спасло жизнь. На этом все, до новых встреч, пока.